Время действовать и время действовать вместе. В Киеве только что завершился финал Евро-2012, и мы хорошо видели, что только те команды, которые могли настроить командную игру, взаимопонимание, единство между собой, они стали чемпионами. Мы скоро встретимся на фестивале Буковинской молодежи. Мне хотелось бы, чтобы мы помнили об этом, чтобы мы подумали о задачах, которые достижимы, только в результате совместной работы. Лето многих разъединяют. Люди разъезжаются на свои любимые курорты и в одиночестве где-то наедине с собой. Хотя среди множества людей получают загар и рассчитывают на хороший отдых. Но мне кажется, что даже этим летом, жарким и интересным, Таким соблазнителям нам важно встретиться вместе. Если вы думаете, стоит ли приехать на фестиваль молодежи, не сомневайтесь. Стоит. Только вместе, только в единстве справимся. До встречи.